Хочу проповедовать сегодня на тему пророчества. Какая тема? Пророчество. Есть то, что называется дар пророчества. Это я начал проповедовать о дарах Духа Святого еще в прошлой неделе. И в воскресенье я думал, что я жду до этой темы, так и не дошел. Поэтому сегодня вот я так назову эту проповедь. С 1 стиха по 5 стихи. 14 глава, 1 Коринфянам. Первое послание Коринфянам, 14 глава, с 1 по 5 стихи. Первое послание Коринфянам, 14 глава, с 1 по 5 стихи. Здесь написано: достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать. Дары духовные – это сверхъестественные Божьи способности, когда приходит на человека для того, чтобы он мог начинать делать то, что он не мог делать раньше. Когда сверхъестественная Божья способность приходит на человека, это Дух Святой, его дары, и проявляет через этого человека сверхъестественные, непознанные до того вещи, которые он начинает делать, потому что Дух Святой зашел на него. Так, Бог говорит: достигайте любви. Почему? Потому что это есть условия, через которые Дух Святой приходит. Достигайте любви. Надо любить человека, надо любить вернее Бога, и надо любить людей. Когда есть любовь в наших сердцах, и когда мы ищем, достигаем любви, Дух Святой может доверить нам, он может доверять нам, что да, через нас можно действительно его силу проявлять. Ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать. Но здесь написано: ревнуйте о дарах духовных. Их много. Сколько их? 9. Если кто ходит в церковь постоянно, то знает. 9 даров духовных. И Библия говорит, что ревнуйте о дарах духовных. Почему-то он говорит, особенно же, чтобы пророчествовать. Итак, если Бог говорит нам, чтобы мы все ревнули о дарах духовных, чтобы мы все пророчествовали, значит, следовательно, все могут пророчествовать, все могут ревновать о Духе Святом, все могут получить и ходить в сверхъестественных дарах Духа Святого, особенно, чтобы пророчествовать. Но почему же Бог говорит нам и особенно хочет, чтобы мы умели пророчествовать? Потому что сегодня, если время мне позволит, я хочу научить вас, как получить дар пророчества. И как уметь, как получить это помазание, и чтобы вы могли начинать пророчествовать. Кто из вас уже был использован или употреблен Богом на то, чтобы пророчествовать? Помашите рукой. Неплохо. Это неплохо. То есть пророчествовать могут все. Пророчествовать — это когда ты по вдохновению Духа Святого ты чувствуешь, что на тебе находит Дух Святой, или какая-то сила, или какое-то побуждение изнутри тебя, на тебя не сходит. Ты чувствуешь, что... вы знаете, как на нас не сходит Дух Святой, то мурашки бегают, то демон, то волос демон станет, то что-то прибегает по коже, по телу, что-то, то жара, то холод чувствует, то есть ты чувствуешь, что на тебя очень сильное присутствие. Неестественно, как обычно, ты находишься в офисе или в церкви. Здесь то, что ты находишься в церкви, это уже помазание Божие. Это уже не то, что ты на улице. Это уже не то, что ты в семье. Но вот, когда мы молимся, когда мы поем, или когда мы даже сидим сейчас, вы слушаете, иногда на вас находится какое-то Божье, особое Божье присутствие. Вот иногда, и очень часто, когда Дух Святой дает нам вот это особое присутствие, это только из-за того, что Он хочет в это время проговорить нам, или же в лучшем смысле, Он хочет проговорить церкви, или кому-то рядом с нами в это время, Он хочет проговорить, но через нас. Поэтому Он не сходит на нас необычайным присутствием, которое обычно чем среднее, которое обычно чем обычное, и мы находим на себе какое-то побуждение что-то сказать. И это вдохновение или вдохновение Духа Святого, которое приходит на нас, мы называем как бы сошествие Духа Святого. Но когда оно еще начинает тебе давать слова, что сказать,
тогда ты знаешь, что Бог хочет, чтобы ты пророчествовал в это время. Вот. Когда человек начинает под вдохновением Духа Святого говорить то, что он раньше не думал сказать. Когда он начинает думать, когда ему хочется говорить, и когда он говорит в назидание, увещевание или увещевание, назидание и ободрение, да? Утешение, молодцы. Утешение кому-то или церкви, это мы называем вот дар, что человек пророчествует. Может быть, кто-то уже слышал. Может быть, сам себе может самому себе пророчествовать. Когда ты начинаешь, может быть, иногда говорить некоторые вещи, о которых ты сам даже не знал. Либо это иногда касается будущего события. Иногда это касается прошлого события. Иногда это касается настоящего события, твоей жизни. И как будто из тебя откуда-то начинает идти поток информации, который ты даже не знал и даже не думал сказать. Даже если ты знал, но на этот раз что-то начинает находиться на тебе, что это не то, что ты знал. То, что ты сейчас говоришь, это не то, потому что ты знал. Это даже, но чаще всего это 99% то, что ты даже не знал, не мог догадываться. И Бог начинает это тебе, через тебя говорить, и ты думаешь, и ты знаешь, что это не я. Ты просто знаешь, что я не планировал это говорить, но она идет. И с особым сопровождением Духа Святого. Вот то, что важно, это то, что оно идет в сопровождении Духа Святого. Потому что Дух Святой, с которым чьим десновением ты это высказал, он потом, это Дух Святой, и убеждается в том, чтобы это слово состоялось. Дух Святой, который сопровождает это слово, когда ты его говоришь, оно и усматривается за этим словом, чтобы это слово сбылось в свое время. И поэтому пророческое слово – это сильнейшая вещь. Когда Дух Святой находится на человека, и тебе хочется говорить что-то, лучше начинать говорить. И когда ты так начинаешь говорить, то, что ты говоришь, Дух Святой стоит за этим, чтобы принести его в исполнение со временем. Поэтому иногда люди говорят, пророчествуй на свою жизнь. Когда помазание Божье есть, когда вдохновение есть, тебе говоришь что-то, даже иногда даже в виде молитвы, или в виде пророчества, или в виде того, что просто по вдохновению что-то начинает говорить себе или другому. Это значит, в это время Дух Святой стоит, чтобы все то, что выйдет из твоих уст в это время, и то, что Он побуждает тебя говорить, из-за того, что это Он источник этого слова, Он стоит за этим словом, Он побудит тебя это сказать, из-за этого Он и станет за этим словом, чтобы это слово исполнилось. Однако, почему же многие, если здесь написано, что все могут пророчествовать, тогда почему многие христиане не пророчествуют? Или они ждут пророчества от кого-то, но они не верят. И сейчас зачастую на наши служения мало кто пророчествует. Или на домашней группе мы не пророчествуем. Может быть, здесь в зале, это из-за того, что нету, то есть масштаб, формат служения не позволяет. Но иногда я говорю, у кого-то есть пророчество, я говорю, пишите. Или когда идет это вдохновение у вас, либо пишите, либо вы можете подойти к кому-то из пасторов и сказать, давайте, у меня есть слово, я могу сказать, ты можешь это сказать, и мы можем дать свободу это, поделиться со всей церковью. Но почему все-таки многие люди не могут пророчествовать? Это из-за того, что они говорят, а что сказать? Точно так же, как имея языки, когда мы крещены Духом Святым, наша голова, наш мозг задает вопрос, а что сказать? И, допустим, я не мог 4 года получить крещение Духом Святым. Вы знаете почему? Я не смог заговорить на языках. Потому что я привык контролировать все своим умом. И я должен анализировать. Поэтому, когда говорят, вот ты что-то начнет от тебя искать, я говорю, ну что, пускай что-то скажет. Или я думаю, что Дух Святой сам должен мне диктовать что-то. Я это пойму, что он может диктовать. И я услышу это, слова конкретнее, а потом я начну сам говорить, как бы следом за ним. То есть они говорят, начни говорить, молится. Они потом говорят, начни говорить, макалара. Они говорят, а что говорить? Я говорю, хорошо, аллилуйя, аллилуйя. Я начинаю говорить по-русски.
Это не по-русски. Потому что я говорю. Я ашу с ума говорит, с разума говорит. А вот когда Дух Святой приходит, как раз в том-то и дело, друзья, что это будет не ты. Ты делаешь само упражнение, ты делаешь само действие, что ты открываешь рот. И ты производишь звуки. Но не ты производишь слова. Не ты придумываешь слова. Не ты говоришь. Ты просто производишь звуки. И на эти звуки Бог наполняет эти звуки словами. А какие звуки? Что тогда мне сказать? Что угодно. Какие слоги идут? А я же противный. Я должен понять, что я говорю. И так промучился 4 года, короче. Но просто упрямый. Я думал, я, наверное, Бога обману, если я начну что-то придумывать. Оказывается, не я придумываю. Он говорит, просто производи звуки разные. Говорит, что вот вера, как что Дух Святой даст что сказать. Вера в том, что Дух Святой наполнил уста словами. Это и есть вера, говорит на языка. И это и есть вера, по которому все дары Духа Святого будут действовать в вас. Вы должны верить, открыть рот. И верою довериться Богу, что Он наполнит вас, как Он и давал эти слова иных языка. Так вы и знаете, что когда это побуждение приходит на вас, когда это помазание исходит на вас, что вот сейчас Он хочет что-то сказать через вас. И вы обычно, как это со мной бывает, я получаю какое-то одно слово от Бога. Как бы, допустим, я имею не то, что я слышу, потому что когда-то я тоже думал, что пророчествовать, это значит слышать, ухо. Значит, так говорит Господь. Скажи, так говорит Господь. Я думал, что я буду слышать у него. Он скажет, так говорит Господь. Я подниму вас, я исцелю тебя, или ты мой сын, ты исцелишься, или ты... Я думаю, да, конечно, тогда легче. И Духа Святого тут не нужен. И вера в Бога тут не нужна. Любому дураку скажи, что скажи, он скажет. То есть, что, скажи, что сказать, он скажет тебе, что сказать. Ему даже не надо быть верующим. Даже ему не надо быть верующим. Просто скажи кому угодно. Скажи, он тебе и повторит. В том-то и дело, что это не поделка. Ты должен быть верующим. Ты должен знать, что Бог есть невидимый, но все равно есть. Ты должен знать, что у тебя должна быть вера в невидимого Бога, когда ты знаешь, что Бог, вот Он здесь. А никто его не видит, ни я его не вижу, но я шагаю навстречу Ему и начинаю верою говорить то, что Он будет вкладывать в мои уста. Как это происходит в моем случае, когда я пророчествую, и в вашем случае то же самое. Когда помазание исходит на меня, я чувствую, что Бог хочет сейчас через меня что-то сказать. И обычно я соглашаюсь верой говорить, я говорю, Господь, я готов. И я слышу какие-то слова, допустим. Новое время, я сейчас пророчествую. Новое время. Сейчас, я не знаю, что будет дальше. Я не знаю, что будет дальше. Но когда я уже говорю это слово «новое время», и я в ожидании в духе. Сейчас, когда я сказал «новое время», я уже слышал, я уже изнутри, как будто поднимаются новые слова, последующие слова. Но то, что сейчас я знаю, следующие слова, которые я уже скажу, но то, что уже пойдет за этим, я уже не знаю. Это значит действительно ходить по вере. Когда я послушался, вот, что сейчас помазание зайдет, я сейчас, когда я поднял руку, пока я говорил, я потихонечку поговорил с Духом Святым. Пока я сейчас проповедую вам, я говорю, Господь, дай мне, чтобы я не просто примером сделал, дай мне, чтобы я сказал действительно, чтобы помазание, чтобы я действительно сейчас пророчествовал. Когда я поднял руку, он мне действительно дал помазание. И это помазание на мне сейчас все еще. Именем Иисуса. Так говорит Господь. Новое время, новые возможности. Я открою новые двери. Я открою новые двери. То, что вы всегда искали, вы начнете находить. Я открою новые двери. То, что другие в миру искали. То, что люди пашут и ищут каждый день.
и тратят часами, деньгами, средствами на интернете с другими знакомыми, чтобы найти возможности, особенно в финансовых сферах. Я найду эти возможности и собираюсь открывать эти возможности, эти двери для своих людей, для своей церкви. Если вы будете готовы, если вы будете на чеку, если вы будете в ожидании, если вы будете подготовиться к этому в ожидании, если вы будете готовы бросаться на это, если вы будете уже работать сейчас, уже в поиске, тогда я принесу вам, я подведу на ваш путь эти двери, которые все ищут, чтобы открылись. Они откроются вам. Я подведу к вам людей издалека. Я подведу к вам людей из-за рубежа. Я подведу людей, которые приложат вам то, что вы даже не ожидали. Вы будете думать, почему я недостойный это, но именно это Господь сделает. Потому что ты искал меня, когда никто не искал меня. Когда остальные гуляли, вы искали. И те, которые сначала побежали вперед и набрали богатство этого мира и этой земли, они потом будут расставаться с ними потихонечку в это последнее время. Но только люди, которые верны мне и которые остаются со мной, они получат все изобилие того, которого я изолю в это последнее время. Так что идите в мир. Идите в поиск, идите начните что-то делать. Ибо только те, которые начнут уже что-то делать, будут узнавать и получат, и смогут получить, и быть в состоянии взять то, что я им приложил. Если вы не сможете, и вы не начнете что-то делать, вы не сможете быть способными, вы не будете уже готовыми брать того, то, что я хочу вам дать. До конца этого года ждите новые возможности во имя Иисуса Христа. Так говорит Господь. Это я пророчествовал только что. Но я не думал об этом, я не знал об этом. Но я говорил, как я просил Бога, чтобы Он мне дал какое-то пророчество сказать. Вот это то, что называется пророчество. Когда вы живете с Богом, очень важно, конечно, чтобы у вас не было, когда вы живете в грехе, все тупо, все глухо, ничего вы не сможете слышать. Глухо все, потому что это как туннел, это как туннел или канал, когда она забита всякими грязями внутри. Вода не может течь свободно. Это то же самое, как с Богом. Если ты хочешь быть использованным Богом, надо быть очищенным сосудом. Надо приводить себя в порядок. Надо, чтобы у тебя грязные мысли покинули голову. Потому что Бог захочет говорить, а ты будешь всякие грязи вспоминать себе в голову. Если Бог захочет что-то через себя делать, а тебе даже не до Бога, ты всякую ерунду валяешь. Поэтому Бог не может говорить через многих людей. И многие люди стараются пророчествовать во плоти. Это плохо. Что значит во плоти? Без вдохновения Духа Святого. Что такое вдохновение Духа Святого? Как будто что-то находится на тебе и начинает толкать тебя изнутри. Вот это толкание изнутри, это толкание изнутри. Это то, что ты знаешь, что это не я. Это уже не я. Вот это есть вдохновение Духа Святого. Потому что только то, что делается под вдохновением Духа Святого, оно и посчитается Богом, и оно и исполняется Духом Святым. Вы понимаете меня или нет? То есть, кто здесь крещен Духом Святым? Кто помнит, когда он первый раз заговорил на иных языках? Разве это не было похоже на мою историю? Вы же не знали, как говорить, что говорить, но вы просто доверились, что что-то придет, и так и пошло. Правильно? Так и с пророчеством. Когда вы почувствуете, когда вы крестились Духом Святым, вы тоже почувствовали, что-то на вас находилось, какое-то помазание, какая-то сила пришло на вас, и потом вы начали говорить. Так и есть. Дух Святой уже в вас. И когда Он начнет что-то говорить через вас, Он наполняет вас каким-то присутствием своим, чтобы тебя дать знать, что я пришел, я хочу что-то сказать. И когда ты уже готов, идешь навстречу Ему, что хорошо говори.
Господь, я готов через Тебя, что Ты мне дашь. Он даст Тебе, может быть, фразу одну. Или иногда, послушайте еще, как Дух Святой работает через дар пророчества иногда. Или иногда ты просто видишь целую картину, как слово знание. Иногда вот дар пророчества работает так, как слово знание. Что такое слово знание? Слово знание — это когда у тебя приходит слово какое-то или знание какое-то о событии, прошедшего в жизни человека, или где-нибудь, или в настоящее событие. Как я, допустим, говорю здесь, что у кого-то что-то есть сейчас. Допустим, у кого-то прямо сейчас у вас проблема с спиной. Из-за этого у вас бедро, правой ноги, как будто, да, с этой стороны зала. Я вижу вашу руку. Положите руку на себя. Вот, откуда я могу знать? Никак. Но потому что у меня не было что сказать, я хотел примером, я говорю, опять, Дух Святой, пожалуйста, подскажи мне что-нибудь. И он сделал, потому что он друг мой, он слышит. И кто-то тоже с этой стороны грудь, у вас операция должна быть, но Бог исцелит вас. Именем Иисуса, будьте исцелены от этого бедра, будьте исцелены от этой груди. Именем Иисуса Христа. Аминь. Вот. Иногда вот работает дар пророчества, как дар слова знания, или как дар слова мудрости, который открывает события будущее. Как пророчество, похоже на слово мудрость, когда он раскрывает. И ты иногда видишь это не как сейчас я говорил, не как, ну, одно слово, а потом поверить и начинаешь остальное говорить. А иногда вот идет пророчество как слово знания, или как слово мудрости. Как будто перед тобою ты видишь целую картину происходящего. Как будто ты видишь целую картину. И ты можешь пророчествовать и начинать говорить то, что ты видишь в духе. Но ты видишь не физически, как вы сейчас тебя видите. Иногда так это и происходит. Иногда можно видеть физически. Это сверхъестественное. Иногда ты не видишь никого. И ты видишь открытое видение. Ты видишь, все исчезает, и ты видишь, что-то, картины происходит. А иногда ты видишь, ты видишь людей, но на фоне этого ты видишь еще что-то. Это тоже видение такое бывает. А иногда как телевизор. Ты видишь просто картины конкретно, и ты можешь пророчествовать и передать информацию, через которую Бог тебе таким образом может показывать. Вот иногда тоже так это идет. Но чаще всего, как пророчество идет, это то, как я вам сказал, это нужно шагать в вере. Если бы Бог тебе уже все сказал заранее, так просто, что вот ты уже все информацию, это все ждут. Пускай он мне сначала все скажет, что надо сказать. Тогда я выйду и скажу, так говорит Господь. Тогда нету веры в этом, тогда нету действия Духа в этом. Даже если ты не начинаешь говорить, если ты уже опытный в пророчестве, когда это идет, начиная из тебя, ты начинаешь понять, что да, это пророчество, и ты можешь начинать писать. И потому как ты пишешь одну фразу, вторую фразу идет. Иногда это то, как проповедники получают проповеди. Вот, допустим, 90% моих проповедей я вот так получаю их. Я читаю Писание или что-то, я насталкивался на какое-то место, которое становится ярким. Сразу какие-то информации начинают мне идти параллельно, как бы пояснение этому местописанию. И когда я пишу одно, и все картины, все остальные слова начинают писать, я думал, что у меня только одна фраза. Но когда я начинаю писать эту одну фразу, это становится целая страница. Это вот как Дух Святой работает. И каждый из вас может так научиться ходить с Богом. Мы дети Бога, мы сверхъестественные люди. Поэтому, если вы бизнесмены, вы не имеете права жить банкротстве. Если вы политики, кто бы вы ни были, Бог должен давать вам сверхъестественные мудрости, сверхъестественные, что-то, какой-то шаг, который делает вас выше ваших конкурентов. Если вы ходите с Богом,
Если вы не живете спокойную жизнь греховную, как все. Потому что то, что забивает уши духовные и глаза духовные, это плоть. Жизнь расслабленная. Вот почему мы постимся. Вот почему мы молимся. Вот почему мы читаем Библию, общаемся с Богом. Потому что это делает нас более чуткими в духе. Мы можем более не просто житейскими делами жить. Не хлебом единым человек жить будет, а всяким словом, которое исходит из уст Бога живого. То есть, и когда мы иногда подавляем желание плоти, мы становимся сильнее духа. И тогда мы становимся более эффективными и чуткими тому, что Бог делает, или вообще делает через нас. Точно так же, если мы прочтем дальше, вот эту 14 главу, сегодняшнее служение, видите, я почти никогда прямо на служение так, только первый год церкви, в 94 году я читал эту проповедь, никогда больше мне просто руки не доходили до того, чтобы считать эти дары духовные, проповеди такие. Но слава Богу, что вы пришли в четверг на служение. Именно в четверг Бог побудил это делать. Так что для тех, кто не привыкли и не любят ходить в четверг на служение, ну что будьте здоровы. Конечно, кто из них умный, возьмет кассету. Аудио, видео. Но так дальше. Второй стих. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу. Потому что никто не понимает его. Он тайно говорит духом. Когда мы говорим на незнакомом языке, это тоже хорошо. Но есть 3 вида говорения на языках. Иногда баптисты или православные, или некоторые люди, которые не понимают это дело, говорят, что вы бормочете что-то, которое вы не понимаете. Молодец. Там и написано так. Я это, между прочим, уже объяснил это прошлое воскресенье. Кого не было в это воскресенье, которое было. Вы возьмите кассету, послушайте. Есть 3 вида говорения на языках. Кто-то говорит, что ладно, это от Бога. Но вы должны говорить так, чтобы никто не слышал. Потому что там ниже говорит, когда вы в церкви, не надо говорить вслух всем. А то подумают, что вы сумасшедшие. Правильно. Но речь там идет о другом случае. Это когда... Есть 3 вида говорения на языках, еще раз говорю. Первый, когда мы говорим все. Давайте я вам покажу. Второй стих. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу. Есть момент, когда человек говорит на иных языках, и в это время говорит никому, не людям, а кому? Тогда, когда мы все говорим, вы помните, когда мы все говорим на языках, в это время никто не скажет, что ты сумасшедший. Потому что в это время все говорят кому? Богу. Окей, это первый вариант. Второй вариант. Потому что никто не понимает его. Поэтому он никому не говорит. Он тайно говорит духом. В это время мы тайны говорим духом. А зачем нужны были тайны? Это прошлый четверг или воскресенье я спросил, чтобы люди выходили и свидетельствовали, как они молятся духом, да, и вещи чудеса происходят в других местах. Потому что некоторые вещи есть, которые наши разумы, допустим, сейчас. У меня ребенок, Зои, из Фарес, они находятся в Крыму. Я их месяц не вижу. Я не знаю, что с ним. Но иногда, пока я здесь, Дух Святой меня побуждает молиться за детей. И я начинаю молиться. Я не знаю, за что молиться. Они где сейчас находятся? В реку, купаются, или в лесу, или где-то другом, или перебегают улицу. Я начинаю просто молиться. И как мне молиться? За что? Я не знаю. Поэтому я начинаю довериться моему Духу Богу. Я начинаю молиться на иных языках, потому что мой Дух соединяется с Духом Божьим, а Дух Божий знает, что происходит везде, и Дух Святой есть везде, суши. И я начинаю молиться вместе с ним согласие. И я начинаю молиться о том, что те ситуации, которые я даже сам не понимаю. Я молюсь тайне Богу, напрямую, на английский языка. Он видит, он интерпретирует и трактует те ситуации, которые я не мог даже догадываться. Поэтому есть некоторые, мы слишком ограничены умом. И есть слишком даже много событий в нашей с вами жизни, которые даже нам уму не постигаемы.
Наш даже не догадывается о ней. Поэтому наш дух и дух Божий, который больше знает, на 10 лет вперед нашей жизни, на 100 лет вперед нашей жизни, мы можем позволить через Духа Святого, Он позволяет нам промолить не только сегодняшнюю свою судьбу, но и на 10 лет, на 20 лет. Мы можем все промолить, и тем больше вы молитесь на иных языках каждый день, тем лучше. Апостол Павел говорит, я больше всех вас молюсь на иных языках. Это значит, чтобы он такой заявил, что он больше всех молится на иных языках. Наверное, он по 6 часов, наверное, или по 8 часов каждый день молится. Потому что он промаливает все ситуации. Поэтому тайны мы говорим Богу. И Бог понимает, и это самое главное. Еще, почему мы еще, это непонятно. Потому что мы молимся на английский языке. И когда ты молишься на иных языках, небо знает твой голос. Это твой личный карточка. Это твой личный молитвенный язык. Небо открывается перед тобой. Это второй. Третий. Иногда, когда мы молимся на русском языке, этим же языком мы уже много согрешили. Ты этим же языком, который ты загрешил, и ты много грязи делал, ты хочешь этим же молитву Богу принести. Поэтому иногда самый святой язык, это когда ты молишься в духе на иных языках. Следующее. Когда мы молимся на иных языках, иногда дьявол понимает, о чем мы молимся. И он может оградить это. Он может прийти и чтобы наша молитва поднималась не выше потолка. Да, когда ты молишься на языках, даже дьявол не понимает. Alright? Даже дьявол не понимает. Так что твоя молитва идет экспрессом. Как бы, напрямую к Отцу. Но это только один вид молитвы на иные языка. Что она делает. Второй. Третий стих. А то пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещевание, утешение. Четвертый стих. Кто говорит на незнакомом языке, тот назидает кого? Это второй тип. Есть первый тип говорения на языке, когда мы говорим тайны Богу. Второй тип это когда мы что? Назидаем себе. Вот почему я говорю, что... Короче, второй вид говорения на языке. Это когда мы говорим на иных языках, чтобы ради себя, чтобы назидать себя. Что такое назидать себя? Знаете, честно, чтобы выжить в этой жизни, каждый день жизни в этой жизни, это нужно быть сильным. Нужно быть сильным. Нужно быть положением, кондицией. Вот почему я говорю, если вы спасены и крещены Духом Святым, я не могу понять по любой причине, что вы попадете в депрессию. Невозможно упасть в депрессию верующему. Невозможно. Вы знаете почему? Потому что Бог дал нам власть и средства небесные, как мы можем самих себя назидать. Когда я говорю на иных языках, твой дух становится сильным, хочешь не хочешь. Ты пробуждаешься, и ты выходишь из сферы душевности. Станешь выше, чем это. Ты просыпаешься из тюрем, чувств и ощущений. Ты прорываешься изнутри, становишься сильным. Ты назидает себя. Now, себя обозначает не твое тело. Потому что если ты хочешь назидать твое тело, иди в спортзал. Ты назидаешь себя, обозначает не твой интеллект, потому что если ты хочешь интеллектом, это самое, назидать, ты возьми Библию читай, или литературу читай. А ты, человек, есть троечная структура. Дух, это суть человека. Душа, это его разум, интеллект и так далее. И тело. Тело, это дом, где мы живем. Но ты живешь, ты всего лишь живешь в теле. Но ты есть дух. И ты есть, когда человек умирает. Ну вот человек лежит. Как это умирает? Может быть спит? Но он умер. А почему? Потому что дух и в душа вечно. Дух вечно. Все. И потому вот дух это есть ты. И когда мы говорим о духовности, мы говорим о том, что ты, твой дух, личность, это я. Когда ты молишься на иных языках Духом Святым, ты назидаешь не свой разум, интеллект,
ни твое тело, ты назидаешь в это время именно твой дух, твоя личность, твоего «я» изнутри становится сильным. Аллилуйя. Поэтому мы идем в конце этого месяца. Все наши церкови, лидеры и все желающие, но кто серьезный с Богом, мы хотим идти на пост. Все пасторы приезжают, со всего мира люди приезжают. Мы едем на пост 28 июля этого месяца по 2 августа. Мы 5 дней хотим просто отказаться от пищи, от еды, только воды будем пить, и мы будем просто молиться. Кто-то говорит, а как мы выдержим? Но когда ты попадаешь в эту атмосферу, ты начинаешь просто ликовать. Ты забиваешь за все, пищи и так далее. Мы просто хотим укрепить свой дух. Но, второй вид говорения на языке, это когда ты назидаешь себя. И поэтому это то, о чем я говорю, что каждый день, каждый верующий должен хотя бы минимум час молиться на языке. Или 2 часа, или 3, или 4, сколько получается. Но чтобы ты просто назидал себя сильно в духе. Сделал себя крепким. Чтобы когда ты уже выходишь, физически, может быть, люди говорят, женщина, что она сделает? Такая слабая. Но внутри ты как лев. Ты готов. Особенно когда, вы знаете, есть некоторые атмосферы, где вообще нельзя выдержать. Кто-то мне сказал, вот все депутаты, с кем я сталкиваюсь, они говорят, когда ты приходишь в духовный в этот Верховный Раду, Верховный Совет, ты хватит тебе сидеть там 15, даже пока ты уже идешь, что очень дорого. То есть, есть такие атмосферы, куда ты приходишь, и тебя контроль уже, атмосфера такая тяжелая. Если ты сюда приходишь, тебя легко, легче, удобно. Но куда-то есть такие, может быть, некоторые офисы чиновников ты приходишь, или куда-то мы приходим, есть такие атмосферы, даже в гостях к другим людям, или в больницу, тяжелую духовную атмосферу. Чем ты можешь противостоять духа? Чем? Только духом. Но чем ты можешь противостоять дьяволу? Единственное, кто сильнее дьявола, это Бог. Ты появляешься, вот ты видишь, что тебя покроет, накрывает все. Ты уже, дергаешься где-то, ты уже переживаешь где-то. В это время знаешь, что ты не один. Но еще лучше, если бы ты из дома хорошо накачался. Ты идешь на ворочу, хорошо накачался. Махала магоза, реглета в 4 часа. На серьезную встречу 6 часов. Махала магоза, всю ночь, может быть. А потом приходишь на утро. Ты сияешь. Ты сам не замечаешь, что ты сияешь. Потому что когда Моисей пустился от Бога с горы, он думал, что он нормальный. Какая разница? А люди говорят, что-то с тобой, парень. Ты что-то другой. А он говорит, какой другой? Ты сияй весь. Вот, а я много раз это слышал. Как люди, которые из мира приходят сюда, говорят, что-то у вас в глазах. Блестят ваши глаза постоянно. Мне постоянно говорят. Мы смотрим на вас, мы любим смотреть на вас глаза. Какие-то не такие, как все говорят. Сияет. А я знаю верующих, у кого никогда глаза не сияют. Потому что никогда с Иисусом не бывают. Или бывают только 15 минут, только 20-30 минут. Но если ты будешь проводить с ним качественное время, его слава покроет тебя. Ой, ты наседался уже в духе. Ты уже стал крепким. Поэтому депрессия никак меня не заставит. Никак меня не догонит депрессия. Не может быть. Я постоянно накачанный. Я постоянно счастливый. Я постоянно сильный. Я постоянно могущественный. Я постоянно смелый. Потому что я вот так. Но единственное, что может все это попортить, это грех. Я вам еще раз говорю. Но если ты даже согрешил, покайся. Если ты упал, встань. Иди дальше. И иди и дружи с Духом Святым. Третий способ говорения на языке. 4 стих. Кто говорит на незнакомом языке, тот назидает себя, а кто пророчествует, тот назидает церковь. 5 стих. Желаю, чтобы вы все говорили языками, но лучше, чтобы вы пророчествовали, ибо пророчествующий превосходнее того,
то говорит языками. Разве он при том будет, что изъяснять, чтобы церковь получила назидание? И в 13 стихе написано: а потому говорящий на незнакомом языке молись о даре истолкования. Третий вид говорения на языка – это когда ты чувствуешь точно так же, как когда мы молимся на языка, когда мы пророчествуем, то, что я сказал, пророчествуем, что ты можешь пророчествовать, ты чувствуешь вдохновение Духа Святого, не как обычно, когда тебе самому хочется говорить. А вот тут также вдохновение Духа Святого находится на тебе, и тебе хочется говорить что-то, но на этот раз не на русском. Ты видишь, что вдохновение Духа Святого приходит на тебя, и ты видишь, что все прет, просто прет меня, и все. Мне что-то нужно сейчас пророчествовать. Ты это выходишь, говорит, и ты видишь, что у тебя язык меняется. Не просто язык, как обычно, когда ты молишься на языке, а вот хочется говорить что-то конкретное на иных языках. Игабако, зигабако, зигабака, зенкеко, магисе, кабагавоко, ангузо, магетeke, минда, гаябобосо. Деснис, говорит Дух Святой. Деснис шагнут неизвестность. Деснис верою идти и пробуй себя даже в том, что люди считали невозможным. Деснис идти впереди, деснис идти по воде. Деснис довериться мне. И у тебя получится открытую дверь, о котором ты даже не ожидал. Деснис. Но это когда ты видишь, что Дух Святой приходит на тебя, говорит на языка, и в это время Дух Святой дает истолкование. Где говоришь вот так, либо самому себе, либо кому-то, либо в церкви. Вот именно об этом, слушайте внимательно теперь, именно об этом говорили на языке, речь идет в этой главе, что никто, когда все уже слушали проповеди, что там происходило в этой Коринфянской церкви, люди выходят, чтобы говорить или проповедовать. И вместо того, чтобы они проповедовали на русском, или на английском, то, что люди понимают, люди начинают стать и демонстрировать, как они умеют говорить на языке. И все начинают вот так говорить на языке, маламакасокуш. Ты представляешь, что я вышел сюда, я начинаю говорить на языке. И все так встают и начинают говорить друг другу. Павел говорит, вы вообще уже шокнуты или что? То есть вы не поняли, это дар. Так нельзя делать. И поэтому он пишет им всю эту главу. И говорит, если кто уже станет на собрании, то есть будет говорить церкви. Кому? Церкви. Будет говорить церкви. Обращаться к церкви, то говорит либо пророчеством, либо говорит на языка, когда вдохновение на тебя, но тогда должна быть, либо ты сам истолкуешь, либо кто-то другой должен истолковать то, что ты говоришь. А то просто вот так говорит, и никто не может не сказать ни аминь, ни аллилуйя. И вы все так встаете и говорите друг на друга. Он говорит, ну, неверующий какой-то придет. Он говорит, ну, действительно, шокнутый, ребят. Ну, короче, пошел. Но в этом случае, Бог не говорит в этом случае о том, когда все говорят Богу. Тогда нет до кого, чтобы я обратил внимание на то, что как говорит. Но когда вы говорите церкви, читайте эту всю главу, об этом речь идет. И речь не идет, когда ты говоришь себе, назидание себе, каждый день у себя. Речь не об этом идет. Но когда ты встаешь в церковь, когда ты в церкви говоришь, тогда ты должен говорить толкование. Вот это третий способ говорения на языке, это когда Бог через нас хочет что-то сказать в церкви. То раньше это мы говорим Богу, но теперь Бог хочет что-то через меня передать церкви. Тогда должно быть толкование. Понятно это или нет? И теперь Бог говорит также в эти места, которые мы уже читали, что лучше, просто говорить на языке или все равно лучше пророчествовать? Вот. А третий стих говорит, а кто пророчествует, тот говорит людям. Почему он говорит людям? Потому что он говорит на русском языке или на английском. Он говорит людям. Что же он говорит людям? Что такое пророчество? Пророчество должен иметь три элемента. Третий стих. А кто пророчествует, тот говорит людям.
назидание, то есть пророчество это дар. Если ты очень назидать себе, ты будешь говорить на иных языках. Но если ты очень назидать других людей, ты будешь говорить либо истолковывать языки, либо на языка, на пророчествовать. Тот, кто пророчествует, тот говорит людям назидание, пишите назидание. Пророчество должно нести в себе элемент назидания, увещание или увещевание и утешение. Пророчество это не дар, через который, почему так пишется? Нельзя через пророчество использовать, чтобы уничтожить людей. Некоторые люди говорят, я пророчествую тебя. Ты никогда не выйдешь замуж, потому что ты согрешила в детстве. Или я пророчествую тебя. Что они еще говорят? Твой муж попадет в аварию. Нет. Даже если Бог тебе такое открыл, тебе надо подойти по-другому. И сказать, что такое я видел. Давай будем молиться против этого, будем разрушить это. Вот настоящее пророчество, послание от Бога, она всегда будет идти в увещание, утешение и назидание. Это дар, который Бог дает, чтобы других людей поднимать. Бог не Бог, который уничтожает людей, который бьет на полу, а Он назидает. Хочет тебя делать лучше, хочет тебя увещевать, хочет тебя утешить. И поэтому, когда этот дар идет, оно будет говорить то, что тебе поможет. Конечно, это может быть облегчающее. Но это так будет облегчающе, что она тебя назидит, будет назидать. Это может быть, исправление, но это будет такое исправление, которое будет тебя утешить одновременно. Что, оказывается, Бог заинтересован в меня. Он хочет меня восстановить, Он хочет меня исцелить, Он хочет меня спасать. Понимаете, о чем речь идет? Потому что некоторые люди тоже другой крайность взяли. Если им говорят пророчество или слово от Бога, если оно не по душе им, они постоянно говорят, нет, это не по слову, потому что это не назидает меня, потому что это исправляет их, потому что это корректирует их, они не хотят его принять. Так что надо это тоже учитывать. Так что написано, кто пророчествует, тот говорит людям, назидание, увещевание, утешение. 5 стих. 4 стих. Кто говорит на незнакомом языке, то назидает себя. А кто пророчествует, тот назидает кого? Вот почему они говорят, если ты хочешь говорить на иных языках в церкви, то истолкуй это, чтобы это стало назидание для всей церкви. Потому что это тогда станет понятно. Это станет как пророчество людям. Когда человек пророчествует, как я пророчествовал, это назидание всей церкви. А когда я хочу себе назидать, я говорю на иных языках для себя. Я поднимаю себя. Но когда я говорю людям, как от Бога, это должно людей поднять и исправить и сделать правильно. 5 стих. Желаю, чтобы вы все говорили языками. То есть все верующие, Бог говорит, желаю, чтобы все, и православные, если они искренне верующие. Но если ты не искренне верующий, и ты не праведный верующий, как бы ни старался, даже если получится однажды, и ты упал в грех обратно, уже все, не так хорошо. Если ты будешь жить в миру, имеется в виду. Но если ты живешь правильно, ты ходишь с Богом, это дар всегда будет работать. Несмотря на церковь, православные, католики, или неважно, какую церковь ты ходишь. Если ты ищешь Бога, это будет работать. Желаю, чтобы все могут говорить на языках, и все могут пророчествовать. Но 5 стих дальше говорит, но лучше, чтобы вы пророчествовали. Бог хочет, чтобы мы пророчествовали. Почему лучше? Не потому что один лучше другого дар. Не сам дар лучше другой. А почему лучше? Лучше просто потому что, когда ты говоришь на иных языках, ты говоришь тайны Богу, поклоняешься Ему, или ты молишься о себе, или ты назидаешь себя. Но вот лучше, когда ты назидаешь не только себе, а многим людям. Когда ты приносишь пользу людям. Поэтому именно он говорит, что ревнуйте о дарах духовных и достигайте любви. Потому что вот все дары Духа Святого должны, чтобы принести пользу людям. А пророчество приносит кому-то от тебя пользу. Или себе приносит пользу. Но когда ты молишься на иных языках, ты назидаешь себя.
Но когда ты пророчествуешь, это еще кому-то тоже это благословляет, особенно в церкви. Поэтому речь идет о церкви, что если вы все хотите вот так совать, лучше получать слово сначала, пророчество, и наседать всю церковь, чем просто вот так упражняться в беспокойстве, в беспорядочности. Ибо пророчествующий превосходный того, кто говорит языками, разве он притом будет и стеснять, чтобы церковь получила назидание? Почему превосходный? Потому что он делает больше людям пользу. Через пророчество, чем через говорение на языках. Кто из вас хочет получить дар пророчества? Все могут. Давайте встанем, мы будем молиться за дары Духа Святого, чтобы они стали нашими. Положите одну руку на себе и вторую руку просто поднимите к Господу. Господь, в имени Иисуса, благодарю Тебя за моих братьев и сестер. И я, Господь, высвобождаю дары и чуткости Духу Святому и послушанию Духу Святому. Именем Иисуса, Господь, я прошу Тебя, двигайся над Твоими людьми. И, Господь, начни, Господь, побуждать Дух. Но самое главное, Ты сейчас мне только напоминаешь. Дай им послушание. Дай им послушание. Чуткости в Духе и послушание. Четкая реакция. Четкое послушание. И, Господь, пускай Дух Твой излился на Твоего народа, чтобы дочери и сыновья наши начали пророчествовать и видеть сны. Именем Иисуса, с этого дня мы высвобождаем вас. Пускай дары Бога начнут действовать и проявляться через вас. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Господь, я также молюсь за все нужды, которые здесь представлены сегодня. Прошу Тебя, восстанови все разрушенное. Именем Иисуса я прошу Тебя, исцели все больное. Я прошу Тебя, Господь, исправь все, что дьявол пытался уничтожить. Мы разрушаем всякие намерения ада, дьявола на людей Божьих. Мы повелеваем Тебя, дьявол, убери прочь Твою руку из наших домов, из наших детей, из наших дел. Именем Иисуса, пускай благодать и милость Божья сопровождает вас. Во имя Иисуса, пускай Божий Дух и помазание приходит на вас обильно. Господь, положи Твою руку над каждым из нас. На работе, в доме, в семье, в наши отношения. Дай, чтобы Христос проявился больше и больше. И дай, Господь, чтобы когда мы встретимся завтра на ночной, чтобы у нас еще были больше свидетельства, больше радости во славу Твою. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: